Приветствуем наших подписчиков и гостей канала Эзотерика для тебя, друзья. Мы вас всех приветствуем в изобилии и достатке. Сегодня в этом видео мы с вами уделим внимание народным приметам на 11 декабря. В этом видео поговорим о церковном календаре, поговорим об народном календаре, а также поговорим о том, что можно и чего категорически нельзя делать в этот день. Итак, друзья, 11 декабря православная церковь вспоминает епископа Феодора Симоновского. Это духовник Дмитрия Донского и основателя Симоновского монастыря. Феодор Симоновский, в честь которого и 11 декабря в храмах проходят праздничные богослужения, жил в XIV веке. Дата его рождения по некоторым источникам считается 1339 год. Святой Феодор был родным племянником и учеником преподобного Сергия Родонежского. Мальчик, нареченный при рождении Иоанном, появился на свет в благочестивой семье. Его родители были очень влиятельными и образованными людьми того времени. Они надеялись, что сын пойдет по их стопам. Но в 7 лет Иоанна отдали учиться. Его наставники говорили, что в науках у мальчика нет равных среди сверстников. Это радовало, конечно же, и отца, и мать. Но когда Иоанн был подростком, родители ушли из жизни, и воспитанием сироты занялся уже его дядя Сергий Родонежский, взявший ребенка в Троицкий монастырь. Здесь Феодор, это имя при крещении дал ему Родонежский, продолжил свое обучение. В программе был греческий язык, иконопись, чтение, письмо и молитвы. В 1370 году по благословению преподобного Сергия и митрополита Алексея Феодором был основан монастырь в честь Рождества Божьей Матери. Он находился в селе Симоново под Москвой. Позже его перенесли в другое место, названное Новым Симоновым. Этот монастырь посвятили Успению Пресвятой Богородицы. После Куликовой битвы, где войска под предводительством великого князя Дмитрия Донского одержали блистательную победу, Феодор стал духовником князя, и в 1384 году он был возведен в сан епископа Константинопольского, а в 1387 году епископа Ростовского. В Ростове Феодор Симоновский основал Рождественский девичий монастырь, который существует до сих пор. Недолго управлял местной паствой, оставив о себе добрую память. Святитель Феодор ушел из жизни 29 ноября 1395 года. Его мощи покоятся в Ростовском Успенском соборе. Также обращаем ваше внимание, у нас с вами продолжается рождественский пост. А теперь, друзья, вернемся к народному календарю и узнаем, что же нас с вами ждет по народному календарю в этот день. А в народном календаре этот день прозвали как Сойкин день, Иринархов день, день Степана Зимнего. И обычно именно в этот день к домам прилетали сойки. Сойки – это были такие яркие небольшие птички, которые на Руси считали вещуньями. И, конечно же, эта птичка, ввиду того, что этот день был посвящен яркой и небольшой по размеру птичке с длинным хвостиком на голове, которой красуется хохолок. Обязательно в интернете посмотрите на эту птичку, достаточно очень красивая. Кстати, напишите в комментариях, в вашем регионе есть птичка-сойка или нет. Вы знаете, перышки сойки сияют на солнышке. Птичка отлично имитирует различные звуки, за что еще ее прозвали как сойкой-пересмешницей. Также 11 декабря была интересная народная традиция. Крестьяне старались всеми способами завлечь в свой двор сойку, птичку-вещунью. Такое прозвище она получила благодаря еще тому, что на ее крыльях есть 2 небольших зеркала, в которых можно увидеть было свое будущее. В древности считали добрым знаком, если 11 декабря птица прилетит к жилищу человека и споет песенку. Тогда нужно было выйти из дома и последовать за ней. Верили, что певунья может привести человека к счастью.
Существовало еще одно поверье, что на крыльях сойки есть маленькие зеркала, заглянув в которые можно увидеть свое будущее. Также наши предки считали, что 11 декабря удачный день для гадания, поэтому наши предки ежегодно ворожили в этот день на деньги, на любовь, на судьбу. Некоторые из гаданий сбывались и в самое ближайшее время. А вот купцы 11 декабря в Сойкин день проводили особенный денежный ритуал для того, чтобы разбогатеть. Для этого они брали монетки и кидали их в сугроб. Далее доставали по одной и проговаривали следующие волшебные слова. Деньги в снегу побывали, силы в нем набрали. Будет их теперь много, как куча этого сугроба. Когда все монетки были собраны, клали их к другим деньгам на сутки. И считалось, что они напитают своей энергией и другие сбережения. А значит, богатство будет только увеличиваться. Ну а женщины 11 декабря вязали так называемое сойкино одеяло из разных ниток. Чем больше их и чем они ярче, тем лучше. Этим покрывалом укрывались в спорные моменты и в самые трудные минуты. Люди верили, что лежащему под этим одеялом всегда приходят только верные решения. Но из семьи Сойкино покрывало нельзя было выносить, стирали его отдельно от всех и не использовали ежедневно. Если прохудилось, распускали его и вязали новое. Поскольку птичка Сойка считалась вещей, то в ее праздник традиционно, конечно, занимались гаданиями и предсказаниями. Также распространенным по тем временам было гадание на бабах, с помощью которого предсказывали будущее в любви, узнавали о доме, семье, о здоровье и о финансах. Также в Сойкин день было принято читать магические слова на удачу и свершение задуманного. Ну а мы вам предлагаем, друзья, провести обряд, чтобы вам всегда везло. Для этого нужно собрать чистый и никем не топтанный снег, нести его в дом, растапливать, а после умываться этой талой водичкой, проговаривая следующие волшебные слова. Как по снежку никто не ходил, так и мне, чтобы никто не насолил. Будет во всем вести удачу, на санях не увести. Аминь, аминь, аминь. Остатки воды обязательно выливали у входной двери. Также 11 декабря, в день памяти Феодора Симоновского, наши предки обязательно начинали утро с посещения церкви. К святителю обращались с просьбой об укреплении веры во Всевышнего. Ему молились об избавлении от болезни, о помощи в трудный жизненный период. А мы, друзья, вам оставим в описании к этому видео молитвы, которые вы можете в этот день, 11 декабря, прочитать. Ну, вы знаете, в этот день наши предки старались предугадать материальный достаток по колодезней воде. Утром прислушивались к всплескам воды внутри колодца. Если слышался мелодичный звук, это было к богатству. Но если звук глухой или вообще ничего не было слышно, на успех в финансовых делах рассчитывать не приходилось. Также наши предки очень важное внимание уделяли народным приметам касательно погоды. Итак, если резко потеплело 11 декабря, то это говорило о том, что скоро сильно и надолго похолодает. Гуси крыльями часто хлопают к оттепели. Если погода холодная и сухая, то сулит засушливое и жаркое лето. Зола в печи быстро гаснет к потеплению. Но если вороны в небе хоровод устроили, это к снегопаду. Сидят на нижних ветках деревьев, к ветру, по земле ходят к оттепели. В Сойкин день, 11 декабря, отмечают именины Тимофей, Николай, Григорий, Даниил, Федор, Константин, Павел, Сергей, Алексей и Анна. Обязательно людей с этими именами поздравьте с их именинами. Пожелайте всего самого-самого наилучшего. Помните о том, что добрые слова важнее какого-либо материального подарка. Ну а человек, рожденный 11 декабря, по знаку зодиака Стрелец. Эти люди выносливые, волевые, обладают мощной энергетикой, которую можно почувствовать на расстоянии. Они лидеры, которые не боятся брать на себя обязательства и ответственность за других людей. В качестве талисмана им подходит опал.
А вот сны, увиденные в ночь с 10 на 11 декабря, могут продемонстрировать вам реальность ваших целей. Главное слушать слова, произнесенные в сновидениях. Считается, что именно через них подсознание общается с вами в эту ночь. Ну а чтобы верно интерпретировать сновидения, необходимо записать все, что в них было сказано, и постараться проанализировать услышанное при помощи интуиции. Кроме того, есть совершенно определенные образы, на которые вам стоит обязательно обратить внимание. Так, если в ночь с 10 на 11 декабря вы увидите себя на школьной скамье, при условии, что вы давно уже не учитесь, впереди вас ждет какое-то испытание, даже если вы об этом еще не знаете. Так, ваше шестое чувство пытается предупредить вас о грядущем. Теперь давайте поговорим о том, что же можно было делать 11 декабря по народным приметам и народным традициям. Итак, друзья, хорошей народной приметой считалось увидеть в этот день птичку, сойку, а тем более услышать еще ко всему ее пение. Предполагалось, что это обязательно принесет человеку удачу. Верующие в этот день ходили и в церковь и молились святителю Феодору Симоновскому. Поэтому важно было в Сойкин день прислушиваться к советам старших, как по возрасту, так и по должности. Подсказки более опытных людей обязательно помогут в решении сложных задач. На Руси верили, что между перьев у сойки спрятаны крошечные зеркала, в которых отражается будущее, поэтому в ее день было принято гадать. И, конечно же, самым распространенным было гадание на успех. В снег кидали горсть монет разного достоинства и доставали по одной. Чем крупнее номинал у самой первой, тем вероятнее успех в делах. Теперь давайте поговорим о том, чего же нельзя было делать 11 декабря по народным приметам. Дело в том, что сегодня незамужним девушкам ни в коем случае нельзя было ходить с распущенными волосами, иначе очень долго не найдут свою любовь. Чтобы не быть в одиночестве, сегодня нужно заплести косу или же собрать волосы в пучок. Обладательницам коротких стрижек следует воспользоваться заколками, лентами или ободками. Нельзя 11 декабря подавать подаяние монетами. Обратите на это внимание, иначе можно счастье свое вместе с деньгами отдать. В Сойкин день ни в коем случае нельзя было перебивать и старших, как по возрасту, так и по статусу, по званию, должности, иначе можно накликать на себя проблемы на работе. Нужно внимательно слушать, что они говорят, так как их советы помогут в решении многих вопросов, связанных как с карьерой, так и с личными отношениями. Также в этот день, 11 декабря, запрещено давать что-то из дома соседям. По народной примете с отданным можно расстаться и с семейным счастьем, удачей и радостью. Начнутся ссоры, скандалы и недомолвки между супругами, родственниками, а также может и возникнуть конфликт отцов и детей. Нельзя и указывать пальцем на сойку, поскольку такой жест может спугнуть удачу. На птичку надо постараться смотреть молча, в этот момент загадав желание. Оно обязательно исполнится, притом еще до конца весны. Не разрешается в Сойкин день, если на улице идет снег, его затаптывать. Иначе считается, что вы таким образом можете затоптать свою удачу. Рекомендуется горсть свежего снежка взять в ладони и нашептать на него свое желание. После подкинуть вверх и постараться попасть под снегопад. Согласно народной примете, задуманное вскоре исполнится. Если в Сойкин день 11 декабря птичка прилетит к дому, ее ни в коем случае нельзя прогонять, иначе вместе с ней считается и улетит счастье. Напротив, нужно распахнуть окно пошире. А если удастся ненадолго заманить сойку внутрь, то считается, что в дом придет фортуна. Также в Сойкин день не следует никого изображать, например, сплетничая, говорить чьим-то голосом. В противном случае придется примерить на себе чью-то судьбу, предупреждали наши предки. Также в этот день не стоит греметь деньгами, например, при оплате товара в магазине или как вариант подачи милостыни. Наши предки считали, что вслед за таким звуком может уйти и счастье.
Также не следует в этот день отдавать соседям или знакомым что-то из своего дома. Это касается и вещей, еды, и даже растений. Иначе считается, что вместе с ними 11 декабря вы можете лишиться семейного благополучия. Также обращаем ваше внимание, нельзя и отдавать милостыню нищим. Отдавать ее нужно правильно, не стоит звенеть монетами, и это считали так наши предки. Мы надеемся, что эти советы и эти рекомендации вам помогут в жизни. С вами, как всегда, был канал Эзотерика для тебя. Друзья, обязательно подписывайтесь, ставьте лайк. А прямо сейчас на экране, друзья, видите два всплывающих окна. Это следующие рекомендованные видео для вас. Нажимайте на то видео, которое вам на интуитивном уровне понравилось больше. И смотрите, друзья, всех вам мыслимых и немыслимых благ. Услышимся с вами уже буквально в следующем видео.